Анна Ахматова, «Клевета». И всюду клевета сопутствовала мне. Ее ползучий шаг я слышала во сне. И в мертвом городе, под беспощадным небом, скитаясь наугад за кровом и за хлебом. И отблески ее горят во всех глазах, то как предательство, то как невинный страх. Я не боюсь. На каждый вызов новый есть у меня ответ, достойный и суровый. На неизбежный день же предвижу я. На утренней заре придут ко мне друзья, и мой сладчайший сон рыданием потревожит. И образок на грудь остывшую положит. Никем не знаем, а тогда она войдет. В моей крови ее неутоленный рот считать не устает, не бывшие обиды, вплетая голос свой в моленье панихиды. И станет внятен всем ее постыдный бред, чтоб на соседа глаз не мог поднять сосед, что в страшной пустоте мое осталось тело, чтобы в последний раз душа моя горела земным бессилием, летя в рассветной мгле и дикой жалостью к оставленной земле.